нарезаем кубиком, таким средним. Берем зеленую фасоль, боны, Добавляем оливковое масло. Немного. Тоже солим, перчим. Солим. Вот, добавляем немного сливочного масла. сейчас немножко оно как бы припустится. Так, овощи у нас уже готовы. Теперь будем делать соус шафран. Вот для этого у нас есть белое вино, сливки 30-процентные. Вот. И самое такое, как скажем, ну, все основные ингредиенты, но шафран это самое основное. Вот эти лепесточки мы будем добавлять. Немножко в конце для цвета и аромата. Ставим в сотейничек. Сейчас он немножко накалится. Будем выпаривать вино. Сейчас выливаем вино. Немножко соль. Заливаем сливки. Ас уже, коли соус практично вже готовий, ми додаємо. Ну, і не більше десь п'яти -то минут. Тому що тоді може у літучити аромати вот додаємо сюди. Аня, ви зробили досить успішну кар'єру мас-медіа. У 20 років ви були головним редактором газети. У 22 Также редактором журнала Яку такие юни руки удалось утримать а, и такие серьезные посады. Я 16 лет уже работала и всегда хотела, мне интересно было что-то делать. Сначала это была журналистика, потом в какой-то момент с 16 лет вот, фактически, да, и 6 лет я занималась журналистикой, серьезно работала в изданиях. Мне просто в какой-то момент надоела журналистика, потому что я в ней разочаровалась, в украинской журналистике, поэтому я решила поменять ну, так, глобально, скажем, свою карьеру. И ну, мы дружили с Александрой Николаенко очень много лет, и работали, сотрудничали с ней, я была ее пиар-агентом. И это все вылилось в то, что как бы, моя карьера об этом перестроилась в директора кон, конкурса. Сегодня на около конкурса постоянно ходят чутки про то, что корон можно купить. Деякие видания даже писалось, что и арте есть 30 тысяч долларов. Как вы можете это купить? Это пре предешевили. Вообще, стоимость нашей короны, могу сказать, около, наверное, 80 тысяч долларов. Поскольку она вся состоит из белого золота, бриллиантов и драгоценных камней. Поэтому не 30 точно, это сто процентов. Что касается покупки, всегда есть люди, недовольные результатами. Всегда кто-то хотел, чтобы победила его сестра, кто-то хотел, чтобы победила его девушка, но не победила. Поэтому хочется оправдать себя. Мы мы не против таких оправданий. Пусть люди оправдывают себя. Мы выбираем того человека, с которым и жюри выбирает, и мы выбираем, с которым мы хотим работать в следующем году, в котором мы хотим вкладывать средства, деньги, и видим, что этот человек может нам принести результат. Мы сделали ставку на Анну Пославскую, и человек оправдал доверие. А сегодня на саму ты за журналистику? Ну, немножко скучаю. Мне бы хотелось, наверное, больше, если, поскольку я живу в этом конкурсном бизнесе, мне бы хотелось больше, наверное, делать что-то такое в плане фэшн и... Мне нравятся такие журналы, как Харпис Базар, но пока каких-то предложений такого рода я предлагала свои услуги, но в ответ не получила никаких моментов. Не знаю, мне кажется, я не... мне не нравится все, что здесь происходит в Украине в плане и журналов, и много и многих прессы, каких-то моментов. Я знаю изнутри, как происходят вопросы в редакции, как пишутся материалы. Які люди там іноді да, совершенно случайные. Я вважаю, що что... и все з-за того, що журналістика на сьогоднішній день не оплачується довго. Перша і єдина в Україні школа шляхетних панянок леді запрошує на навчання дітей від 4 до 16 років. Програма виховання справжніх леді передбачає вивчення кількох іноземних мов, етикету, заняття хореографією, музикою, співом та спортом. Вы стали первой представницей прессы, которая снялась для покладницы плейбою. Эротичная фотосессия. Это была ваша инициатива, или вас запросили? Меня пригласили, это на самом деле, а потом мне эта идея очень понравилась. Я советовалась со своими друзьями, меня все очень поддержали. Плюс тогда в, моем... в этот момент проходил перелом. Я стала из журналистики, я ушла в конкурс, я стала директором уже официально. И э, необходим был такой, наверное, это был... была правильная обложка, было необходимо показать, что теперь больше я не в журналистике, я теперь директор конкурса, обратить на себя внимание. Плюс это как некий такой был мой обращение как журналиста, недовольство к тому, что вот звезды часто скрывают правду о себе, да, а я решила, что мне нечего скрывать, если я журналист. Наскільки мені відомо, для фотозйомки використовувалися особливі прикраси загальною вартістю півтора мільйони. Що це були за коштовності? Да, это была, я очень дружила з одним ювелірною компанією, і от ця компанія представила на зйомку. Очень много украшений, которые были разработаны и итальянскими известными дизайнерами. Очень красивые камни, сапфиры, бриллианты огромные. Со мной на съемке присутствовали всегда два охранника во время съемки плейбоя. Им было очень удобно. Они стеснялись, смущались, но при этом охраняли, конечно же, свои бриллианты. На той момент, коли ви ще були не заміжня, ви брали участь у телевізійному шоу Давай одружимося у конкурсі Знайди другу половинку. А ви робили це для піару, чи насправді вірите, що так можна, можна знайти кохану людину? Я, я не дійшла до участі в результаті на другу половинку, це був інтернет-проект, це було більше з юмором. Да? Не поиск пары, а от що касається програми Давай Поженимся, то я пригласила в нього Оксану Байрак. дружим, и в результате я сказала, что я буду сниматься, и потом были заминки, они не могли долго найти мне достойных кандидатов, они признали, что проблемы есть с этим. И так получилось, что в этот же период времени я встретила своего будущего мужа. Я вы познакомилась? Мы познакомились, ну, скажем так, среди знак... мы познакомились... Ну, хорошо, буду да помогаю, говорить да, правду. Мы познакомились в социальной сети, После чего продолжили наше знакомство уже как бы гуляли, общались, дружили и так вот случайно через три дня уже жили вместе. У вас было дуже шикарное веселье, еще наибольшее запоминалось. Да, я вчера как раз пересматривала фотографии со своей свадьбы. Подумала, боже мой, какая я была красивая на свадьбе. Мы сделали церемонию а американскую, когда жених ждал меня, я с букетом цветов выходила в зал, открывались двери, шла по дорожке люди вокруг после дорожки сидели и мои друзья мои родственники когда я шла мне не хотелось вообще ни капельки плакать я была очень красивая в этом платье они не видели меня очень давно до моей свадьбы мы со многими не общались поскольку у нас была любовь нам было не до других людей и впервые меня увидели я вышла выпорхнула я видела их лица было такое вообще шок мне кажется что для каждой девушки это очень большое событие, это большой позитив, на котором ты живешь, потом еще долгий приятный. Немножко ну, притрамбуем его. выкладываем курицу. Курочка такая нежная, Теперь добавляем соус. Вынимаем формочку. Прошу сегодня, Мария Анна Филимонова. У меня есть определенные амбиции в карьере. Они не совсем связаны с конкурсами красоты. Вот. Это скорее бизнес. Мне бы хотелось реализовать себя уже как бизнес-леди, что ли. Сделать какую-то свою компанию. Есть идеи по поводу этого, которые я буду, наверное, реализовывать в ближайшее время. И, конечно же, больше путешествовать, наверное, больше отдыхать. Рецепт тут успеху вид вас. Никогда, наверное, не жалеть себя, всегда использовать каждую минутку шанс, который тебе предоставился. Использовать его и знакомства, которые тебе предоставляются, максимально их использовать. Наш кускус -кус уже готовый. Зараз мы сможем оценить в мини шеф-кухаря ресторана Маракана. Лайк красиво. Очень красиво. Прелесть. Спасибо большое, Сережа. Можемо скуштувати зараз на да, вам пихать. тест. Смачного. Дуже интересный соус. Да, он такой желтенький, как солнышко. Очень приятный. Смотрим. М -м -м. Ну, какая курочка. Смачная? мягкая. В Очень мягкая курочка хорошая. Я очень люблю еще вот эти инжир, изюмчик, который здесь есть. И кускус это что-то. Дякуємо вам за участь у нашій програмі. За рецепт чудовий. Спасімо вам багато, що платіли рецепт в житті. очень вкусно і очень интересно було папчатися? Це шеф кухарів ресторану Морока. Да. Дякую. Дебачів привіт і благодарність. Це був Смак Успіху з Катериною. Махоніч бажаємо вам гарного дня та солодкого тижня. Побачимось наступної суботи. Перша і єдина в Україні школи шляхетних пальнянок леді запрошує на навчання дівчат від 4 до 16 років.